Отвечает рябчик. Дорогие друзья, подписчики моего канала, гости. Сегодня никого стрелять не будем, не собираемся. Не собираюсь, вернее. Потому что в этом году охота запрещена из-за коронавируса. Ну, посмотрим, время еще есть, может откроет охоту. Ну так, для души ходим. Весенняя прогулка. Солнце пекет прям. Не то что тепло, а жарко даже. А так, сейчас попробуем манить рябчика. О, ближе стало, ближе. Приближается. Сейчас ответит. О, отвечает. Сейчас я подманил. Где-то здесь. Вот, вот. Походу меня видит. Близко не подходит. Ну, где-то здесь. Ладно, идем дальше. Вот это сосна. Вернее, на этой сосне глухари кормились, скорее всего. Общепенное дерево какое-то. Посмотрим. Скорее всего, где-то здесь рядом какую-то глухари. Ну, вот точно. Здесь они кормились. Кашки глухаря. Это тоже у нас много хватает. Скорее всего, может, здесь и такую-то. Такие дела. Ну ладно, ждем открытия охоты. Потом, если что, сюда вернемся. Попробуем снять уток сейчас. Уток много. Они все прячутся где-то. Не видать их нигде. Ну и полетели. На камеру видно нет. Утки полетели. Были, оказывается, уже сидели. Не успел снять. Елки-палки, блин. О, мы не полетели.
Уток много есть. Но близко не подпускает. Вода еще поднимется. Снега много у нас. Он лед даже стоит местами. А вон утки опять обратно летят. То ли эти, то ли другие уже. О, полетели. Ладно, пусть летают. Размножается. Сейчас весна, их нельзя тревожить особо. Пускай размножается. Вон, подснежники цветут. Так, вот он, подснежник. Красивый цветок. Красота, в общем. Природа. Ладно, пойдем к лодке. Так, сплавляемся дальше. Красивые места проплыли. Тут много было. Успел слегка. Красота. Но снега еще много видно. Снега еще много. Погода маленько испортилась. Утром солнце было, сейчас облачно. Недавно дождь со снегом был. Или снег с дождем. Такие дела вообще. Тихонько плывем. Тихонько плывем. Вода вообще бурлит, как будто кипит. Тут такие пироги, в общем. В общем, погода испортилась. Снег идет. Я сплав свой закончил. Меня встретили. Вся семья. Там речка внизу. Идем домой. Сын лодку тащит впереди. Такие дела. Снег идет. Весна. В общем, зима. Не хочется отступать. Весна с зимой борются. Такие дела. Все, ладно. Всем пока. Подписывайтесь, кто не подписался. Кто подписался, ставим лайк, комментируем, задаем вопросы. Спасибо за просмотр. Всем пока.